Всем привет, ребята, вы снова на канале Маша Минка. Я хотела сказать доброе утро. И я сегодня с вами хочу поговорить. Просто когда я просыпаюсь, мне с кем поговорить. А когда я снимаю видео, мне весело. И я понимаю, что я снимаю видео, и я еще в постели. Видите? Подушечка моя. Сегодня я расскажу о моей собственной жизни. Жизнь у меня неплохая, и хорошая, и нормальная. Я думаю, что первый вариант, что у меня жизнь хорошая, но нормальная у меня тоже еще. Мне больше нравится хорошая, потому что у меня правда жизнь хорошая, я не знаю. Если кто-то сказал, что у меня жизнь плохая, у него бы сама была бы жизнь плохая. Ну что ж, меня зовут Маша, как мой канал называется. Кстати, ребята, у нас на улице очень хорошая погодка. У нас там птички поют, я слышу. Еще машины заводятся, просто когда я был на даче, у меня постоянно такое было. Ребята, я не знаю, что сейчас происходит. У меня на полочке кто-то стучит очень громко. И я это слышу. Не страшно. Ставь лайк, если мне переживаешь.